Вот, 5 січня, на базі спортивно-оздоровчого комплексу відбувся традиційний турнір з футболу серед юнаків на призи Державного підприємства «Схід ГЗК». На який з'їхалися юні спортсмени майже з усіх підрозділів комбінату цього дня спортсменів урочисто зустрічали у спорткомплексі. Діти змагалися з мініфутболу за звання призерів. Олександр Нежура розповів нам про роботу спортивного комплексу у святкові дні та привітав жовтоводців зі святами. Уважаємо жовтоводці, дозвольте мені все, від нашого небольшого спортивного колектива, поздравити вас з Рождеством Христовим. Як... Приверженцу здорового образа жизни я прежде всего, конечно, хочу вам пожелать здоровья. Ну а здоровье, оно все-таки вовнов зависит от вас. Если вы не поленитесь и будете посещать наш спортивный комплекс, естественно, вы улучшите свое здоровье. Хочу пожелать вам, конечно же, достатка семейного, благополучия, любви и удачи в этом году. Ну а сегодня пользуясь Случаем хочу сказать, что вот уже 34-й год на нашем спортивно-здоровительном комплексе проводится традиционный юношеский турнир по мини-футболу на призы дирекции комбинаты. Зачем этот турнир проводится? Ну, прежде всего, чтобы скрасить зимние каникулы юношей, которые все-таки любят отдыхать активно, а не пассивно. Поэтому это прежде всего зарождается любовь с детских лет к этому виду спорта. Но, естественно, в таком активном отдыхе юноша придет в школу и гораздо лучше будет относиться к своей трудной учебе, которая предстоит ему впереди. Поэтому в этом году мы видим представителей команды города Севастополя, Ялты, Энергодара, Кировоградской области финансовые проблемы, естественно, затронули ряд коллективов. Некоторые коллективы, команды, родов, которые приезжали к нам традиционно, в этом году не приехали. Но тем не менее турнир открылся, детей достаточно, и будем надеяться на то, что им понравится в нашем жел... наших желтых водах и наше проведение турнира. Хочу следующее сказать, что у нас выходные дни сегодня, пятое, шестое, седьмое седьмого Рождество. Поэтому наша спортивная база работает полностью. Особенно те, кто интересуется бассейном. Хочу еще раз сказать, что бассейн и в понедельник, 7 числа, будет работать так, как и все остальные дни, с 8 до 20 часов. Поэтому приглашаем вас, уважаемые желтоводцы, посещайте бассейны, посещайте тренажерные залы, приходите в спортивные залы, придите, поболейте за своих детей, внуков, посмотрите смотрите, чем живут наша молодежь, и таким образом вы сами получите удовольствие и принесете радость своим детям и внукам. Поэтому еще раз с Рождеством мы вас ждем на нашей спортивной базе. Проинформирую немножко. Естественно, мы еще до сих пор не занимаемся обучением учащихся общеобразовательных школ. Причина в чем? Причина в том, что душевые второго этажа, которые отремонтированы, еще до конца не готовы принять наших учащихся. То есть заказали оборудование, которое пришло, сейчас работает над ним. И буквально, я думаю, неделя, максимум полторы, это оборудование будет поставлено для того, чтобы дети, учащиеся в общеобразовательных школ, могли начать обучение. Мы не можем обучение начать, потому что, сами понимаете, что детей будет очень много. Душевые первые этажа, это, естественно, связано с прохладой. Поэтому дети могут переболеть и пойдет обучение не на пользу, а во вред. Поэтому, естественно, лучше поберечься как говорится. Но мы предварительно сообщим об этом, как только душевые второго этажа полностью начнут функционировать и будут готовы принять наших учащихся общеобразовательных школ. А так, в общем-то, для взрослого контингента душевые работают и на первом, и на втором этаже. Но еще раз повторяю, тепловой режим, тепловой режим для учащихся школ, естественно, желательно, чтобы душевые работали в том режиме, как они должны работать. Рядом с бассейном. Рядом с бассейном. Пока можно просто взять вещь потеплее для перехода в через... Совершенно правильно. У січні, згідно календарного плану, з яким може ознайомитись кожен бажаючий жовтоводець, завітавши до спортивного комплексу, розпочато нові спортивні заходи. Детальніше Олександр Нежура. Январ місяць, як і всі інші місяці, у нас все проходить проходять серенування загласна календарного плану спортивних мероприятий, який утверджується дирекцією профсоюзного комітету на весь год. Так от январі місяці. Мы начали буквально с сегодняшнего дня. А сейчас проходит соревнование по настольному теннису. Завтра и послезавтра будет проходить соревнование по дарцу. Затем пройдут соревнования по стрельбе из пневматического оружия. С 12 января, это следующая суббота, мы начинаем открытый чемпионат города по футзалу, в котором уже заявилось 38 команд. Вы сами понимаете, это в пределах 400 участников будет на протяжении трех месяцев оспаривать чемпионат города нашего по футзалу. Поэтому согласно календарного плана мы проводим все мероприятия. План таких мероприятий висит на информационной доске внизу у нас. Поэтому любой, кто желает посмотреть или поболеть, просто прийти, или поучаствовать в соревнованиях, приглашаются все желающие по всем этим видам спорта. Я так понимаю, на выходных будут соревнования настольный теннис, дарс, а там Наста... прийти, не каждый Но... По... желтоводец. Совершенно правильно. Это все желающие, кто хочет принять участие в соревнованиях по настольному теннису, которые проходят сейчас. І подару пожалуйста нікому дорога свободна в этом плані. Ми всегда, більше учасників, тим тем лучше. равно по домино що буде в январі місяці. Тобто, що власне календарного мы ми проводимо эти мероприятия. Борис Филиппов детальніше зупинився на роботі комбінату щодо оздоровлення та спортивного розвитку дітей. Ну, сьогодні от ми відкрили традиційний міжнародний турнір по мініфутболу. футболу. На этот раз шесть команд, чуть меньше, чем обычно. Ну, может быть, определенные проблемы, может быть, связанные даже с погодными. Но, тем не менее, у нас приехала Смолина и крымские традиционно команды, Севастополя, Лубка. Наши коллеги-атомщики прислали команду. То есть это турнир на приз дирекции ВОЗГОКа, традиционный, финансируется ВОЗГОКом и профсоюзной организацией. Очень приятно, что все-таки дети в каникулы могут приехать, провести здесь, я думаю, с пользой время и для своего спортивного роста, ну и для общения, для знакомства. И А ваш комбинат обеспечивает проживание, питание детей или какие-то фонды есть? Ну, здесь разное, значит, есть и, так сказать, средства непосредственно тех команд, которые приезжают, ну и в том числе Проживание, питание, ну, скажем, с Молинской командой у нас участвует Это уже, по-моему, третий раз, и не очень приятно, что все-таки ну, подразделение, одно из основных подразделений комбината, детишки приезжают и участвуют. Вот их проживание, питание полностью финансируется, проезд сюда за счет именно по смете профсоюзного комитета. Профсоюзная организация уделяет достаточно большое внимание работе с детьми, хотя, как я уже говорил, это в общем -то, не основная задача, основная цель и функция любого профессионального союза это социальная защита работников. Но тем не менее, мы вот и, как я уже сказал, и этот турнир поддерживаем и выделяем достаточно большие средства в целом на развитие спорта, в том числе и детско-юношеского. Активно работаем в плане оздоровления детей, вот, к примеру, по восточному гоку. Стопроцентно кто из детей или их родителей пожелал, допустим, отправить ребенка в лагерь морской, они такую возможность имеют. В целом по нашей объединенной организации в 2012 году около 500 детей работников комбината и не только комбината отдыхали в морском лагере в Кирилловке. Мы впервые попробовали опыт международного отдыха, отправили группу 47 детей в Болгарию отзывы очень хорошие, уже дети, те ребят родителей, родители нас, как в этом году, сможем ли мы, найдем ли мы финансы и так далее, чтобы ну, развить этот опыт, все-таки это действительно хорошее, это не только имиджевое мероприятие, это все-таки, ну я бы, например, очень хотел, чтобы все дети смогли побывать за границей, ну и увидели, если можно сказать, как надо, в общем-то, жить. К сожалению, то, чего мы пока еще в нашей державе не имеем. Это только на пользу. А какими льготами пользуются работники и дети, работники комбината и дети при посещении спортивного комплекса? Ну, по спортивному комплексу у нас в общем то решением определен определенный предскурант. Я сейчас не готов назвать цифры, но, наверное, Александр Ильич более точно скажет. Поэтому работники комбината, ветераны комбината члены семей имеют определенную льготу в стоимости тех услуг, которые предоставляются спортивно-здоровительным комплексом. Для жителей города несколько другая дороже стоимость. И если у нас есть опыт, когда к нам приезжают, я знаю, вот и пятихатки приезжали посещать бассейн, у них еще этот боль дороже. Ну, наверное, это объективно, это правильно, потому что комбинат огромные средства вкладывает как в комплекс спортивный, так и, допустим, дворец. И никто не ставит цель компенсировать эти, это просто невозможно, ну хотя бы какую-то символическую цену. В конце концов, это просто дисциплинирует тех людей, которые приходят и пользуются этим комплексом. Мы, в принципе, пытаемся как-то сделать, чтобы имели возможности работники наших подразделений вне желтых вод. Это имеется в виду у нас три шахты, Ингульская, Смоленская, Новоконстантиновская, чтобы тоже там и работники, и члены семьи Могли как-то отдыхать и оздоравливаться и заниматься спортом. Ну, к примеру, для работников Ингульской шахты мы арендуем в городском бассейне Кировограда две дорожки, они там пару раз в неделю имеют возможность по абонементам приходить и плавать, в общем, оздоравливать таким образом себя. Активно в Смолино проводится, там очень хорошая организация, имеется стадион. Также они проводят спартакиаду комбинат, своего предприятия, спартакиаду шахты, участвуют в спартакиаде комбината. Новая Константиновка активно вот с прошлого года включилась тоже. У них появляются уже возможности для того, чтобы работники комбината, члены семьи могли заниматься спортивными видами различными. Я так понимаю, в желтых водах дела обстоят намного лучше. Да? Не ну, надо никуда ехать. Да, здесь, конечно, все... удобнее. Понятно, имея такой комплекс, работники предприятий и жители города имеют гораздо больше, конечно, возможностей для активного занятия физической культуры. Я даже, наверное, не спорт говорю, а физической культуры. Иногда, мне кажется, даже просто обидно, что не полностью используют возможности нашего спорта.